Nie sahunie. Olia. Olia. O kur per aplinką tai To atidarys. tuo atidarys? Aišku, kad. Sakė, tuo atidarys, moteris. Čia porą pravažiuos ir vienas, o kitas ir viskas.
Вот так разводят мосты в Клайпеде. Той. Вначале туда. Kodėl? Nu gerai. Tada praleist reikia. Nu einam, Olia. Per tiltą neš. Galima praeisim. Ačiū. Dabar tai tikrai nieko. Požiūris skiriasi. Nepradėk verti. Jeigu verti, А паром-то, Оля, моя корабля стоит. иди сюда. А это самое, а паром-то за этим. За этим? Да, а мы не перейдем здесь. Ну, мы сходим, посмотрим и вернемся назад. Да, надо на ту улицу. Какой корабль тут? Не видите, что ли? Прочитайте. Ольга стоит точно. Нексау. Ой, как сянос. Делайте мне чуть-чуть только подальше. С названием. Да нет, у них просто там стоянка, может быть, просто собираются несколько штук, они видят и пропускают. Думаешь? Никто не собирается тут графика съесть. Галбут. Михаэлсон. Мишина гостиница. Вот, слушай, убиться можно. Чабарас. Сколько здесь этих стоит яхт. Иду я на ту сторону. Посмотри, это что такое? А это катаются, что ли? А? Нет, это у них эти одеты жилеты, это не катаются. С жилетами. Ты думаешь? Конечно, все в форме какой-то. Вы что? А, Ни один не одет в белое. точно, это спасатели какие-то. Кого спасать поехали? Слышишь, говорит. Он тоже прогулочный пошел, посмотри. Наш лучший. Скажи.
катали. Последний раз мы в Рунческе скатались, да? На хорошем пароходе долго. Помнишь? Оль. Но все равно мы долго там катались. Здесь тоже же недолго. Ну вот какое-то здание впереди, слушай, как дворец. Посмотри, вход какой в него. Ой, военные, посмотри. Смотри, какой летит. Это у него и чайка еще белая. Красивый какой. Так это и есть переправа. Зеленый и синий стоят. А посмотри, буй какой огромный. Обалдеть. Они, наверное, на приколе. Как музей.
Я от возяв. Коляня с мамой, кажется, половиной. Индусы тоже массу сидят.